І зараз час говорити про моду, хоча над цим елементом нашого гардеробу працювали не дизайнери, а вчені пуховики. Найкращі науковці працювали над тим, аби створити зручний, легкий, але одночасно і теплий одяг для полярників. І їм це вдалося. Далі в сюжеті розкажемо про переваги пуховиків, хто їх носить і чому, а після розмова з експертом. Кожному пуховик. У родині вчительки французької мови Ольги. Усі члени родини мають пуховик. Це дуже удобно, дуже комфортно. Найбільший і найстарший пуховик у голови родини чоловіка Ольги Тараса. Раніше всього в нашій сім'ї пуховик з'явився у моєго мужа. Цьому пуховику вже більше п'яти лет. Він його успішно носить, якби как бы цей сезон я теж думаю, у нього відносить. Наймолодший і найменшенький пуховичок у донечки Соломії. У неї маленький размерчик, но она уже успела испробовать на себе пуховик этой зимой. И ей нравится, ей удобно и комфортно. Сама ж Ольга довгий час носила пальто. А человек переконав, что у пуховику будет удобнее, а главное теплее. У меня было пальто из синтепона, Но, э, я вибрала для себе пуховик, тому що пуховик це тепліше. Навіть коли сильні морози, пуховик мені каже, он він навіть в 99% захищає. До того ж, каже Ольга, після дня у пуховику вона не почуває себе настільки втомленою, як у іншому верхньому одязі. Пальто тяжелее, а пуховик он достаточно легкий, він практично не відчувається, коли його носиш. Однак догляд за пуховиками трохи складніший, аніж за пальтом, каже дівчина. По-перше, прати його треба по с Я его стирала моющим средством жидким, не порошком, потому что порошок плохо выполаскивается из пуховика. И, конечно же, нужно дополнительное полоскание, потому что плохо выполаскивается, и потом может пожелтеть вот. Містами пожелті в тих містах, де збивався пух. По-друге, треба сушити тільки за кімнатної температури, але найголовніше після прання пуховик обов'язково треба вибивати. Ми вибиваємо тим, чим вибивають коври. щоб пух равномірно розподілився, тому що зараз вот пуховик, він он онлоскі тут пух збитий, і ну і гріти він не буде. Все ж каже дівчина всі ці незручності дрібниці, адже перевагу пуховиків набагато більше. І далі ми будемо говорити з нашим модным экспертом. Все про одяг и стиль від Олени Голец. И у нас в гостях дизайнер Олена Голец. Доброе утро. Доброе утро. Елена. Ну, если посмотреть сюжет, у меня вот складывается впечатление, что пуховик это удобно, это универсально, это красиво. Пуховик должен быть у всех, и у каждой, и у женщины, и у мужчины. В чем плюсы и минусы пуховика? Наверное, так начнем. Пуховик это действительно очень удобно, пуховик это модно, это очень современно, потому что там применяются все самые современные разработки uh -huh. и пуховики сейчас есть такие виды утеплителей, которые держат до минус 60. И вообще как эти все эм, находки пришли к нам, ведь это изначально разрабатывались утеплители для космонавтов, для людей, которые работают на севере, потом постепенно это ставили э, термостойкие все утеплители стали пробовать в детской одежде и постепенно перекочевало это все в взрослую повседневную жизнь что э, ну то что удобно уже сказали, да, есть у пуховиков есть один минус: они увеличивают объем. Но для этого есть фирмы, которые разрабатывают одежду и работают с посадкой. Вот можно все-таки даже пуховик сделать приталенным, маленьким и посадить его на фигуру так, чтобы пуховик не увеличивал uh -huh. намного сильнее, чем пальто. Хотя в любом случае пальто будет выглядеть элегантнее, Но мы придумали, допустим, как пальто сочетать с маленьким тонким пуховиком самых сам последних разработок. И вам будет и тепло, то есть это где-то можно носить даже до минус 12, и тепло, и вы будете выглядеть элегантным. Ага, я так понимаю, все это мы сможем проэкспериментировать на мне. У нас в центре есть стойка, там находится пальто пуховики, правильно, или я не совсем? Да, мы можем совершенно верно. Подойти. Пока мы двигаемся к стойке и начинаем экспериментировать, у нас есть небольшая все же справка, история, как появились пуховики. И давайте посмотрим, а потом вернемся к разговору. Легкая теплая стека до морозного витру – саме про такий одяг американский бизнесмен и мандрівник Эдди Бауэр. У 40-му році минулого сторіччя Еді пошив зручну куртку, набиту гусячим пухом. Свій запатентований винахід Бауер почав продавати в магазинах, і дуже скоро на нього посипалися замовлення. Від уряду США для військових льотчиків до альпіністів, лісорубів та рибалок. Проте надовго спецодягом пуховики не лишались. Вже на початку 60-х Теплі куртки були представлені на подіумі колекцію Ів Сен лорана І відтоді, як стверджують історики моди, пуховики завоювали весь світ. Ну, власне, завоевали пуховики нашу студию. Дивіться, чтобы не втрачати час уже в пуховику. Власне, это, я так понимаю, модель пальто-пуховик, правильно? Це да, тем, это модель пальто-пуховик. Смотрите, если мы э, берем, что у нас есть четыре типа фигуры, у вас фигура стандартная, то есть идеальная, это песочные часы, поэтому можно делать приталенное все. Угу. Вот смотрите, мы его сейчас застегнем такой пуховик да вот сразу нам представляется что это такое объемное а вот он раз и маленький, маленький да? да и еще это можно свитерочек камень. это специальная площадка она очень легкая а вот то что я рассказывала а, какие новый год пришел вот то что я рассказывала смотрите вот все утеплители они смотрятся как будто синтопом uh -huh. но вот эта вот маленькая такая тоненькая штучка uh -huh. она создана вот здесь внутри специальное волокна которое держит температуру тела это uh -huh. очень интересно это называется тинсулейт. Вот именно вот этот а вот как вот Тинсулейт. именно uh -huh. вот этот э, утеплитель разрабатывался для космонавтов есть еще вот есть такая штучка, это называется Альпалюкс, это с шерстью мериноса. Это uh -huh. тоже очень тепло, но это уже ближе к фэшн-индустрии. Uh -huh. Вот, Поэтому, смотрите, вот раз, песочные часы, uh -huh. желательно, чтобы носили вот такие приталенные силуэты. Uh -huh. Дальше, есть у нас фигура более прямой Полуприталенный силуэт. Uh -huh. Этот силуэт могут носить песочные часы, треугольник, когда маленький верх и такой мощный низ. И это может носить даже квадрат, когда даже плечики квадрат. побольше. Для... Да? И ножки у нас. Про квадрат а я подумала о чем У него квадрат, нет? Но на него вообще женский похороник а, одевать нас... нежелательно. Для него у нас есть свои модели, да, у всех кто пьют одежду. А вот на Толича, если поменять на самом деле цветовую, гамму, да? Можно одеть вот это. Потому что, смотрите, тоже пуховик, но он не дутый. Вот. Да. Вот когда он не дутый, это он прямого силуэта, он тоже не будет расширять. Вот для овала и квадрата пожалуйста, подбирайте прямые пуховики. И есть еще стандартный вид пуховиков, это пух. Да? Ну, что, что, кстати, это с чего начиналось все, с пухом немножко сложнее. Чем сложнее? Его сложнее, за ним сложнее ухаживать, потому что пуховые вот эти подушки сбиваются. Поэтому, когда вы покупаете пуховик с натуральным пухом, обращайте внимание на то, что вот эти ячеечки пуха у вас должны быть просто вот плащевкой простеганы. Тогда вы не, не целым, вот знаете, как вот дутый такой вот да. как бы провод, а вот они должны быть кубиками простеганы или дизайном их делают. Тогда это говорит о высоком качестве изготовления, этой куртки, вы бросили ее в стиральную машинку, вы потом в сушилку ее забросили, и, все. и вы не можете стирать машины, правильно? Э, вот эти все утеплители вы можете однозначно стирать машинки. Вообще, пуховик э, ⁇ это одежда повседневного использования. Вы ездите в метро, вы ездите в общественном транспорте, поэтому все, кто это производит, обязаны позаботиться перед тем, как это произвести, за вас. Я поняла, мы поговорили о форме, мы поговорили о материалах. Расскажите теперь о, том, о цветовой гамме пуховиков. Как, какая актуальная? этой зимой, какая будет актуальна следующей зимой, потому что, мне кажется, каждый новый сезон уже про наперед продумывает дизайнер, на какие цвета стоит обращать внимание. Знаете, про актуальность, вот выходишь в Милане в центре из до дома, и там такие голуби и черные пуховики темно-синие. Поэтому актуальны, как всегда, черные и темно-синие, потому что они менее марки, их предпочитают. Но я специально принесла все светленькое, но тем не менее оно не очень маркое. Да? Вот если вы хотите, э, не будьте такими, как все, да, выберите что-то э, что удобное, но да. чтобы отличаться. Вот, допустим, такой серый, да, он приглушенный. Mm -hmm. И он не будет так пачкаться. Или вот такой вот совершенно потрясающий. Тренч в британском стиле. Вот хороший зеленый цвет, это не бутылка, он спокойный, и вы будете выглядеть ярко. Я еще обратила ярко. внимание, что здесь разные фактуры ткани. Вы сочетаете, правильно? Это тоже модно? Или это чтобы придать изюминку? Ну, это вот. Это конец 70-х, я просто очень люблю это время. Видите, здесь такая кожа специальная, лаковая, британские пуговицы. Нет, это все, чтобы придать изюминку. Тут еще, видите, подкладка с горошком. Она да. еще на машинке вышивает. Это все тоже мы можем стирать в стиральной машине, правильно? Абсолютно все эти четыре пуховика можно стирать в стиральной машине. Когда вы покупаете пуховик, вы должны обратить внимание на качество самой э, ткани. Вы должны обратить внимание на качество подкладки и спросить у продавца, какой утеплитель поставлен в эту вещь. Вот. Если это один из четырех утеплителей, которые я перечислила, или может быть что-то другое, но он должен вам объяснить, э, то вы можете спокойно его носить и стирать несколько раз в сезон. И какая у него будет цена? Я сейчас не говорю о а индивидуальных и дизайнерских вещах где действительно очень дорого, вот чтобы мы могли все себе пойти и купить пуховик. Ну смотрите, хороший пуховик Цена, можно качество. примерно в районе где-то 2000-2500 уже можно купить в Киеве. Очень хороший пуховик. Спасибо Но, большое. Можно купить и за тысячу, наверное, долларов. Ну, ну, я ну думаю... вы назвали, да. Ну, да. Спасибо большое. Олена <laughs> Голец, дизайнер, Отвечала на наши запитания. Мы сегодня говорили с вами про пуховики. Власная актуальная тема. Тоже вы теперь все знаете и даже больше. Снеданок тревает. Будьте с нами.